на канале Китай Бомбом. Бум". Сегодня я снова иду со школы, со школы, и вот я уже, э, вот, вот здесь, вот здесь -ка. Ну, еще чего вам сказать? Э, со мной еще есть видео, которые я иду с моими друзьями. И хочу еще раз вам нагадать, что есть канал на ютубе, называется Олені Шоу. да, його прикольний смешный мужик Мрутс Остапільний однокласник і сьогодні йду зі школи. Це не довге, Але на пару хвилин я сейчас помолчу. Потому что здесь есть люди. И сегодня я снова иду со школы. Там то, я и шел со школы, и вот. тут люди ну, я шел, куда я уже прошел, обычно поехал там, мужики. Но сегодня не про него. Сегодня я иду со школы. Сегодня за Сегодня за И я сегодня черговый у школе. Вы вот тут можете сказать. Ну, сегодня пауза. Так, ну, пауза тут кто знал, где. И потому я поставила Посмотрите, вот, -ка, какая речка. Не речка, от уже не очень глубокая, потому что уже почти, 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 почти зима. 23 листопада середа. И еще раз вам нагадую, что мне казалось, друзья, что если если снимать по русски то у тебя то, то его будут дивиться, смотреть но если не снимать по русски то его никто не будет смотреть да или нет если да пишите в комментариях что да если нет пишите в комментариях что нет ну еще я и тут люди я знаю люди пришли можно идти далее. вот видите такое я вот, такое озеро и еще там избушка на куриных ножках потому что это в лесу а в лесу есть избушки на куриных ножках я даже я одну видел она стояла и с пушкой покурить не еще кто-то, да, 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 або это это, або это, ну, еще раз пригадаю, ну, я еще не смотрите на канале видео обзоры и лайфхаки. Мой канал очень новый. Я его створил вчера. Вчера. В пьяке. Вот и. Дуже, дуже пизно. И ты. Я тупил, что я наибыстрейший видеоблогер, что я наибыстрейший и насчетчик видеоблогер в в в цели я в Яворфе ну сам я живу в цели возьмите третика типа типа это не село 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 называется Накачев мне 10 лет еще раз приказываю, что мне 10 лет. Короче, прошли. А сегодня я вам скажу, что я найду шведский видеоблогер в стране Украина. Потому что я закину видео за дня видео. Знаете сколько? После видео, даже это девятое видео. Ну еще я все видео я снимаю. Видео я снял. снял. Даже я его не снимал. Я просто в своих видео записано. нашел его. Заклад э, на странице еще будет будет рубрика бойня с котом у меня есть кот по имени Сирко и сегодня будет съемка видео бой с котом и еще, если он и еще, и еще, если он будет играться со мной если нет, простите, но сегодня мама быть его не будет. Если он не будет, он будет со мной играться. Ну, на сегодня все. Наудаю Вчера Еще раз назад, на звук на Шоу. Выдаю не такие популярные видеоблогер. Я устал. Он тоже живет на Качеве. Но он, он, одноклассник. Мы с ним и враговим каналами. Но немного -ка нехорошо, что он тоже знает канал. Ну, на сегодня все. Спасибо вам за смотр. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Пока-пока. А, еще хочу сказать, так, канал очень популярный. Сергей, Димон, Шасы, Виталео, Кимон и Наталья. Уже все знают этот канал. Иван Гай ведет его по очень популярным видео. Иван. А, я с вами сейчас. Посмотрите, как котик. Котик, котик, котик. Ну, это не мой котик. Какой-то котик. Прощайте.